Тема АМК. Хотите трубочки из АМК? Гибкость нашего материала, как видите, позволяет извращаться с ним как угодно, изгибать, повторять любые формы. Одним из весомых плюсов является тонкость нашего материала. Вместе с клеем составляет всего 3 мм. Предположим, у человека нет особого желания менять ролл-ставни, либо двери. И тут минимальная толщина фасадного покрытия очень важна. Тем более имитация кирпича, которая будет смотреться богато. Класс, класс. Лайк и подписка.